Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас мое новое стихотворение. Оно называется «Великая радость». Солнце в зените, то радость великая, словно Рамха к нам в наш мир заглянул. Ночью богиня живет луналикая, утром бог солнца все чары смахнул. Вечность жива между прошлым и будущим, там тишина между ночью и днем. Не оставляй душу в пекле бушующем, где тело зверя пылает огнем. Ангелы в людях сквозь сети и нета благо вещают и будят сердца. Да исцелятся потоками света сонмы миров золотого кольца. Да просветляются разумы многих, кто согласился вколоть себе смерть, кто не сумел избежать правил строгих, в срок свой покинет и небо, и твердь. Пусть нас надежда на жизнь не оставит, кружится в небе свастический крест. Он оберег, от болезней избавит, радости, счастья, любви благовест. Не унывай, будь всегда в позитиве, даже когда уж отравлена кровь. Лишь помолись тихо, ладе и живе, и обрети в чистом сердце любовь. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Великая радость!